Я не буду нюхать муху. В смысле не будешь, Паш? Ну это же типа кокс, понты, все дела. Ты же рэпер. Рэпи-рэпи-рэпи-рок, нет забот. What? Только микро и бетон. Лейблы хотят жирный пирог, но голодный волк отрубает им ток. Рэпи-рэпи-рэпи-рок. Тебе пара на пирог. Ты не гэнста фрайрок. Не дышишь рэпом, рэп приставил горло пирог. Как дела, все ок. Мы все тонем в тикток. Лишь бы в сторисе смог застелить как бог. Сам лег на другой бок. Стерсон на эбитло. Меня занесло. Читка супер слоу-моу. Come on, one more. Кругом полно. Стелим одно и то же. Нам так надо бабло. Come on, one more. Кругом полно. Стелим одно и то же. Нам так надо бабло. Тебя так прет дико. Кусаем локти, ман. Ведь не гепард, не тигр. Музыка портила. Она та еще чика. Мы с нею вечно, ман. От шепота до крика. У рэперов проблем под потолок. Написать о том, о чем бы я не смог. Они хотели урвать свой кусок. Огромный лейбл так похож на пирог. Они вложили в песню бабки. Они спели о том, как вложили в песню бабки. Сняли клип про песню, где вложили в песню бабки. Миллион дизлайков, летят бабки. Не листал, рэп вечно слух пронзал. Крикет в кулаке. Лучше, чем спортзал. Время как вокзал. Еще не завязал, мы так же по низам. Долбим по низам, знаешь? Это все не так просто. Ты можешь считать себя взрослым, но на кассе все те же вопросы. Извините, какой у вас возраст? Так же и в рэпе все плоско. Ты можешь считать себя боссом. Твой дом не Марс и не Бостон, а в душе остался подростком. Рэпи, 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 рок, нет забот. What? Только микро и биток. Лейблы хотят жирный пирог. Но голодный волк отрубает им ток. Рэпи, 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 рок. Тебе пара на пирог. Ты не гэнста фрайрок. Не дышишь рэпом, рэп приставил горлу пирог. Ну, мам! Паш, блядь, что это за балаган? Тебе 30 лет, блядь! Иди работай! И за мукой сходи. Еще опять сядь. Мам, подожди. Я все сказала. Хватит хуйней заниматься. В этот раз точно выстрелят, я тебе серьезно так, говорю. Паш, я тетя Люся звонила, она тамадой работает. Договорилась. Она берет тебя диджеем работать. Ну, глядишь, и денег заработаешь. Я все сказала! Не, братан, это снимать не надо. И за мукой-то сходи. Пошел, я чё. Так, ну что тут у нас? Вот, блядь, где моя мука? Так, что они тут слушают-то? Тебя так прямо дико, кусаем локти, мам. Ведь не гепард, не тигр, музыка портила. Она та еще чика, мы с нею вечно, мам. От шепота до крика.